глаза и снова попытка найти себе место под небом. Играю всерьез, играю наверняка, но вдруг темнота и яркая вспышка света. И снова я где-то есть, где я не был. Здесь дом, работа, любовь, от которой тошнит. Топчусь чужой жизни и к целям чужим стремлюсь. Предназначение, наверное, где-то спит. Только от этого хочется выкурить грусть. Мне нравится просто по венам пустить дым. Мне пара затяжек, и пусть гудит круговерть, развернется время, и клином сойдется клин. Табак покрывает сознание пленкой, как нефть. Все временно и непостоянно, как сон. Я думал, что в этой борьбе я одинок. Но, впрочем, ведь все мы когда-то умрем. Так почему бы не наиграться впрок? Я все творю. Меня никто не слышит, но на краю свет словно ярче, ближе. К нему как заколдованный иду и словно на него смотрю, как много здесь людей, их лица. Что там за радужкой таится? Быть может, друга я найду, такого же, как я, подавленного по ту сторону глазницы. Я помню первый раз, когда я вышел в реальный мир. Он был прекрасен, словно сон. Меня прогнали вон, будто я лишний. А не назвать ли сном всю жизнь мою? Сквозь пелену я слышу звуки мира, и я творю. Творю, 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 но ведь они меня совсем не слышат. Со мной лишь кисть, помятая тетрадь и пара залежалых красок. Я буду жить и буду рисовать, чтобы сойти на свет и показать, кто я, одна из его масок. Меня позвали, я пришел. И что же, проходит день за днем, а я как меч ненужный сложен в ножны. Ведь я пришел, зачем был нужен я? Зачем сижу здесь каждый день без дела? Я думал, вместе мы семья, но вместе мы лишь просто делим тело. Я просто часть, частичка, не душа, не человек, кусочек человека. Сказать, что я живой, моя мечта, но разве может быть мечта у тех, кого и нету? Люблю глаза людей, они как космос, в них тысячи заблудших душ, заблудших и как я, не нужен, мечтающих сорвать свой звездный куш. Пойду курить. Это что такое? Это не игрушки, а я и не играю. Скажи, какие отношения у вас были с Сончиком? Я хотела его убить. Мы потеряли.
ценность слова навсегда. Мы поколение глухих и гончих псов. Свои сердца, сожженные дотла, закрыли на большой глухой засов. Мы перестали верить в чудеса. На правом теперь тоже дышит черт. Мы в вечной гонке, мы в борьбе за жизнь. А на душе сейчас клеймо, не первый сорт. Мы злые, нас обходят стороной. Мы даже взглядом можем покалечить, а ты другая. Просто помолчи. Не смей мне говорить, что время лечит, а ты другая. Мир не изменить. И пусть еще ты веришь в чудеса, твои порывы быстро остудят родные, но колючие глаза. Он пришел поздно ночью, закрыв за собой дверь. Я услышала шорох, почуяла легкий стук. Я готова сражаться, готова к мести тебе. Ни отец, ни любовник, и даже не очень-то друг. Навсегда молодой, разве это предел мечтаний? Навсегда молодой, не успеешь даже моргнуть. Говорят, что от мести не легче. Ну что ж, посмотрим. Остается лишь тряпкую крики твои заткнуть. Громкий стук каблуков, как прощальный привет от жизни. Я хочу, чтобы ты видел только мои глаза. Говорят, что от мести не легче. Ну что ж, посмотрим. Много лет нужно было, чтобы взвесить все против и за. Для меня это повод просто быстрее закончить. Укротить грубой силой твой жесткий и гадкий нрав. Говорят, что от мести не легче. Ну что ж, посмотрим. Это просто игра, чтобы выяснить, кто из нас прав. Какого черта ты здесь делаешь? Тебе нельзя здесь находиться после того, что ты натворила. Пойдем за мной. Ночь нависает. Над городом льется дождь. Алое марево солнце заходит за тучи. Одной в темноте паршиво сегодня спалось. Голос вдали затихает. Меня не мучит. Что тебе снится, девочка? Напролом бьешься в прозрачные окна стеклянной клетки. Порезы на сердце. Скоро тебе зашьем. Ты же не можешь быть вечность марионеткой. В городе пыль, в голове моросит туман. Пустите в пятно, там так ярко, мне хочется света. В пыльном кошмаре не скроется мой обман. Крики мои остаются сейчас без ответа. Ласковой болью пронзает все тело дрожь. Чертовой пили, не выпить, не отлучиться. Кристиан, ты снова песенку мне споешь? Мне так теплее во тьме. Только в ней не спится. Заперли, замерли, оставили умирать. Спасибо, оставили сетку и каблуки. Можно меня в пятно больше не пускать, но там навсегда остается печать от моей руки. Я неясно выразился, что ли? Проваливай отсюда, тебе нельзя здесь находиться. Как часто ты лгал, прикрываясь своими личностями. Вы, видимо, задеть меня решили. Комедия еще не началась. Нет, я не Артур и не грустный Билли. Я Рейджер.
слышите, мне дали встать. Под луч прожектора в ответ на ваше хамство. Не нужно было каверзных подколов. Никто не вправе здесь над нами издеваться. И вот сейчас, без всяких протоколов, тебе, свинья, как следует отвечу. О, что такое? Слишком резок тон? Дай мне еще хоть повод, искалечу. О, это будет явный моментон. Моя задача — вытащить отсюда семью. Ты верно знаешь про семью. Я — их защита в бесконечных буднях. Любого, если надо, застрелю. Секунду. Кто-то дергает за локоть. Эй, Артур, не мешай. Тут сукин сын решил увидеть грубость и жестокость. Я не курю и не пишу картин. Оружие. Вот то другое дело. Мне многое известно о стволах. Когда нас кто-то держит на прицеле, мне равных не найти в таких делах. Зачем вы задаете мне вопросы, ответы на которых знать нельзя? Что-что? О, нет. Я точно не подросток, и далека родная мне земля. Пусть Билли спит, иначе всем нам баста. Наложит руки и прости-прощай. И что вы знаете о слове «безопасность», когда он постоянно метит в рай? Довольно трёпа. Руки развяжите. Тут очередь скопилась. Мне пора. А вы уверены, что в час, когда вы спите, такой, как я, не покидает мрак? Зубы крошатся. Что ты стараешься? Ни черта, ничего не осталось. Скулы сводит. И вот проявляется беспардонная желчь да ярость. Разрывая все цепи реальности, из глубин коротит электричеством. Гнев и ненависть, грубость, скандальность, оттесняя все прочие личности. Взгляд холодный, тяжелый и бешеный. Эй! Кто хочет бесчинства агрессии? Я готов.